Пролог. «Теперь стихотворение закончено», — сказал он. «Тебе оно нравится, Пятачок?» «Все, кроме литров», — сказал Пятачок. «По-моему, они тут ни к чему». «Они очень хотели стать сзади метров», — объяснил Пух. «Вот я их туда и впустил, чтобы отвязаться. Вообще, это самый лучший способ писать стихи, позволять вещам становиться туда, куда они хотят». Алан Александр Милл, «Дом на Пуховой опушке», глава 1. «Ура! Да здравствует Пух! Ух! А кто это Пух?» «Ну, это книга, которую нам читают вслух». «Что-что? Или, может, лучше кто-кто?» «Ну, наш приходской герой». «Неужто это ваш Винни-Пух?» «Он самый! Да разве ж возможны сомнения? Он семьи спас от трески». «От трески? Ой, ну, то есть я хотела сказать от тоски». Да здравствует Пух! Он прочитан вслух, несмотря на все разделения и ограничения в передвижении. Этот опыт у нас в первый раз, но все же он спас. Кого? Нас. Кого нас? Ну, многих из нас. То есть тех, кому было очень надо. За это его? Кого? Его. Кого его? Ну, Пуха, конечно. И настоятеля. Ожидает награда. И слова благодарности. Да, Пух он медведь с большущим умом. Повтори это вслух. С большущим умом. С умом? А я думал, с опилками. С опилками тоже. Ну и что же? Литературой он не владел, но все же такие сопелки, пыхтелки, ворчалки, храпелки и песни нам пел. Да здравствует, здравствует Пух, чей жизнерадостный дух, подсказал настоятелю, а он у нас очень влиятельный, устроить конкурс родителей. Ого! И видите ли, кто лучше и ярче расскажет вслух храпелку, которую спел нам Пух, и этой семье мы вручим то, чем их наградим. А может, мы это не отдадим? Потому что мне бы, конечно, очень хотелось, чтобы наша семья выиграла. Нет-нет, мы вручим или лучше вручим. Кому? Какой бестолковый! Конечно же, маме, которую мы поздравим, а также прославим, ну, ту, которая лучше всех расскажет стих. Да здравствует, здравствует, здравствует мама. Скажите мне только, а где же папы? До четверга еще есть время, и мне бы очень хотелось увидеть и услышать, как папы расскажут наизусть храпелку Пуха.